В Нальчике к 70-летию Великой Победы будет установлена стела «Город воинской славы», сообщили в городской мэрии. Принято решение возвести монумент в Ореховой роще на месте прежнего фонтана. Сейчас здесь работает тяжелая техника, идут расчистка и выравнивание территории. Необходимо увековечить память тех, кто отстоял свободу страны, считают и жители республики. Рядом живу. Очень хорошая стройка началась. В целях воспитания молодежи это очень полезная вещь. И я считаю, что удачно выбрали место архитекторы в центре Ореховой рощи. Тут очень много народу бывает, особенно молодежь. Я считаю, что это очень хорошо, что будут устанавливать такую стелу, как Нальчик, город воинской славы, потому что республика, страна должна помнить своих героев.